Сейчас рады за то, что мы смогли, смогли победить сегодня, потому что мы знали, что это очень сильный соперник, игра будет непроста. Болевая победа в конце не сломились. Было очень тяжело. Но есть победа, слава богу, мы довольны и немного отдохнем, будем продолжать работать дальше. В первую очередь играть лучше в защите, и очень много мы им позволяли подбирать на нашем щите подборов. И во второй половине, в принципе, тоже нам нужно над этим очень хорошо работать. Потому что очень много мы им позволили. Мы вроде неплохо защищались, а они потом подбирали и добивали легкие очки. Поэтому, ну, самое главное, что победа есть. Не упустили, выстояли. Мы очень довольны. Ну, игра была до последних секунд, было непонятно, то мы были впереди, то они, поэтому э, могло решиться. Это, победа могла быть как на, одной, на у Днепра, так и у нас. Но ну, я рад, что мы все-таки выстояли, победили. Миша забил важные штрафные в конце. Победа есть, мы довольны. Мы всем благодарны, кто пришел на игру. И всегда рады всех видеть. Надеемся, что в дальнейшем будет еще больше болельщиков, а мы их постараемся радовать своей игрой.